Это низко, но это наша национальная проблема. Досмотрите это видео до конца, и вы узнаете, какой спор разразился в интернете. Подписывайтесь на наши обновления и точно будете в курсе всего самого актуального. Дарья Карпина рассказала о неуважительном поведении россиян в адрес футболистов и людей в Таджикистане. Сборная России сыграла в ничью с командой Таджикистана в 0-0 в товарищеском матче. Было очень много написано про Таджикистан. Обзывали футболистов и людей чебуреками, гастарбайтерами. Это абсолютно пренебрежительно и унизительно по отношению к жителям этой страны. Эти слова меня прямо вывели из себя, за это очень стыдно. Понятно, что про нашу сборную много написали, противно очень. У жены российского футболиста спросили, почему российские болельщики так неуважительно повели себя по отношению к Таджикистану. Дело не только в болельщиках, боюсь предположить, что это наша национальная проблема. Поведут ли они себя так же с узбеками, зависит от того, как сборная России сыграет. Если мы выиграем у Узбекистана, вряд ли кто-то напишет про чебуреков. Абсолютно уверена, что среди моей аудитории нет таких людей, которые способны такое написать. Меня эта ситуация задевает, потому что я в прошлом педагог и много лет прививала детям уважение к людям, сказала жена главного тренера сборной России Валерия Карпина. میانی منتخب‌های تاجیکستان و دستگیریتون از شما یک عالم سپاس. تاجیکستان بپش بپش. خوش آمدید دوستان عزیز. Как вы относитесь ко всей этой ситуации? Свои ответы напишите нам, пожалуйста, в комментарии. Сборная России по футболу должна побеждать соперников уровня команд Таджикистана и Узбекистана. Отсутствие турнирной мотивации не является оправданием для игроков, считает бывший футболист «Спартака» Валерий Кичинов. Команда Валерия Карпина в ноябре провела 2 товарищеских матча против Таджикистана в Душанбе и Узбекистана в Ташкенте с ничьей в 0-0. Слабая игра, практически нет моментов и мало их создаем. Наш вояж в Среднюю Азию оказался совсем слабым. Что с Таджикистаном, что с Узбекистаном очень невнятно и слабо. Это говорит о том, что уровень нашего чемпионата идет на спад. Не хватает Еврокубков, официальных игр и конкуренции. Отсюда так и происходит. При всем уважении к сборным Узбекистана и Таджикистана мы должны их обыгрывать. Понятно, что нет мотивации, но ты выходишь играть, а люди смотрят по телевизору. В это непростое время. Это какая-то отрада, чтобы поймать какие-то положительные эмоции, но этого нет, сказал Кичинов. Российские клубы и сборные отстранены от участия в турнирах под эгидой ФИФА и УЕФА из-за ситуации в Украине. Тем самым они не могут представлять себя на мировой арене. Как вы относитесь к сложившейся ситуации и к Таджикистану в этом всем? Свои ответы напишите нам, пожалуйста, в комментарии. У нас пока на этом все. Оцените наше видео подпиской и лайком. До скорой встречи.